знаковое событие. Практически мы будем совершать местное прославление святого Олафа. Это дело, которое вызовет... резонанс. Резонанс, да. Нам на этот резонанс, конечно, наплевать. Колокольный, пусть он резонирует сколько хочет, это важно. В каком смысле? То есть многие будут недовольны? Шокирующе будет это заявление и действие. Тут видишь, штука в чем. Что Россия современная, вот я имею в виду последние 20 лет, оказавшись в полном отрыве от общения с Европой, выстраивает какие-то свои модели, в том числе церковные, которые яростно отстаивает как наиболее правильные и самые-самые-самые вот совершенные. Это, конечно, не так. Ну, это проблема в целом страны, которая, вот, пойдя по пути этой изоляции, оказалась изолированной и от науки, и от международной политики, но и в том числе и от церкви. Поэтому в Норвегии лютеране почитают святого Олафа, он святой, ни у кого не возникает никаких проблем. Но многие лютеране, которые здесь в России, они считают, что они намного более правильные лютеране, чем какие-то там в Норвегии и так далее. Хотя у тех в Норвегии 500 лет в истории у них никогда не прерывалась церковная религиозная жизнь, а эти стали лютеранами позавчера, да, а до этого они были комсомольцами, там, еще кем-то, да. Но это вот такой неофитский запал, который в России не может закончиться, потому что нет нормальной коммуникации с другими церквями. Вот это неофитство, оно продолжается. Мы самые правильные, только мы знаем, как надо, все идут не в ногу, только мы шагаем правильно. Поэтому они, когда слышат о каком-то почитании святых, они сразу впадают в такой ступор, начинают говорить, что это ересь. Причем эти же возражающие ведут богослужения в Петербурге, там, в кирхах, которые названы именами святых. Петра, Анны, там, Екатерины и так далее, и так далее. Мария. Да, то есть когда мы приезжаем в Финляндию или в Швецию, никого не удивляет, что полный Стокгольм лютеранских церквей, там, святой Екатерины, святой Марии и так далее. То, что это церкви, где висят иконы этих святых, это в порядке вещей, потому что мы там туда приезжаем, да? А если у нас тут, то нет, это все вот неправильно, мы так считаем. Это все, на это всерьез не надо обращать внимание, это все такие издержки роста. Может быть, когда-то и эти люди дорастут до какого-то понимания того, что почитание святых не является какой-то ересью или еще чем-то. Мы завтра будем об этом говорить и цитировать и Лютера, и других лютеранских богословов, которые как раз говорили о том, что это совершенно нормально, и это надо сохранять. Вопрос в том, как почитать святых. Да? Если оценивать их жизненный опыт и их подвиг святости как пример для подражания, это прекрасно. Если изучать их духовный путь, который дал им это вот высокий уровень святости, это замечательно. А если ими замещать Бога, там, молиться им вместо Бога, то это неправильно. Но это никто и не делает, и этому нигде никто не учит. Да? Поэтому вот, конечно, резонанс будет, но мы знаем, что мы абсолютно правы, потому что то положение о почитании святых, которое мы подготовили, оно как раз полностью представляет из себя глубокий теологический анализ лютеранского богословия о почитании святых. Да, это 58 страниц текста, тем, которые мы составили и завтра официально будут введены в оборот. Там и опыт лютеранских церквей Норвегии, Швеции, Финляндии, Англии, да, других церквей. И там как раз говорится о том, что это совершенно нормально. И вот завтра мы просто как бы официально скажем, что да, это нормально, что могут быть молитвенные обращения к святым. Нам ничего не мешает сказать: святой Олаф, ты великой духовности человек, и твой пример очень важен для нас. И слава Богу, что ты был такой вот замечательный человек, что твоим примером святости мы, ныне живущие здесь, вдохновляемся сегодня. Это совершенно не содержит в себе никаких еретических постулатов и так далее. Ну, а нет ли, как в русском православии, какой-то специализации у святых в лютеранстве? Ну, то есть известно, что Николай Угодник, он поддерживает путешествующих по морям и
значит, скотоводов, например, да, какой-то еще святой, он там От отвечает, зубной боли. да, что-то еще. Ну и в итоге получается, что народное такое христианство, православие, оно вот скатывается к такому, да, вот что-то заболело там ниже пояса, нужно этому молиться, а выше другому уже. Ну, для нас в первую очередь почитание святого Олафа заключается в том, мы понимаем, что он является человеком, который принес христианство в свою страну, в Норвегию, и сделал все возможное ценой своей собственной жизни, чтобы норвежцы приняли христианство и почитали Бога. Он проходил через наши земли, он дружил с Ярославом Мудрым. Мудрым, да. А также очень удивительная история с княгиней Ириной или Анной Гердой, да, шведской принцессы. Вот, земли, которые вот, Ингермаландия и народ Ингрии, ингермаландцы. Вот, это как-то все тесно взаимосвязано все. И для нас то, что Олаф возвращается, так скажем так, не в физическом, не а в другом плане, то для нас это вот в этом заключается. Да, можно по-разному. Почитание к нему. Да, можно по-разному относиться к князю Владимиру и к истории крещения Руси. Да? Но всегда нужно в оценке святых и исторических событий понимать, что нас разделяет огромная дистанция, и с позиции сегодняшнего дня нельзя оценивать события того времени. Вот там, где люди это понимают, там идет нормальный процесс познания истории, изучения истории. Там, где люди этого не понимают, они начинают заниматься моральными оценками того, что тогда было правильно, что неправильно. Но 1000 лет назад это было общество и условия жизни, которые мы даже себе представить не можем. Да, и то, что касалось тогда тем людям совершенно нормальным и обычным, сегодня вызывает у нас изумление или отторжение. И наоборот. Да, если бы тем людям мы попытались преподать сегодняшние правила какие-то жизни, они бы просто их не приняли, сочтя нас сумасшедшими. Вот, поэтому как бы не относиться к князю Владимиру, да, там, с исторических и прочих позиций, тем не менее его святость, как человека, крестившего Русь, ни у кого не вызывает сомнений. Да, это человек, который принес христианство в Киевскую Русь, откуда оно распространилось уже по всей территории современной России и дальше. Поэтому мы, конечно, не поддерживаем таких вещей, там, я не знаю, молиться святому Владимиру от болезней почек, да, я не знаю, исцеляет он пилонефрит, например, или проблемы со слуховым нервом. Я думаю, что это бессмысленно даже об этом говорить. Но чтить его как святого, который совершил великий подвиг обращения целых народов в христианство, совершенно не мешает ничего в лютеранской теологии. Это совершенно нормально и нисколько не противоречит. Почему Олаф именно сейчас? То есть вы когда как-то выбирали и исследовали? Конечно, это, наверное, самый известный скандинавский святой, это понятно, но, может быть, какие-то его деяния особенно нужны сейчас, чтобы о них вспомнить? На самом деле, я думаю, что мы не выбирали. Оно как-то появилось, вот так вот, просто появилось. Естественным путем. Да, естественным путем. Не было такого вопроса, вот в честь кого назвать монастырь. Вообще, даже такого не было вопроса, как назвать монастырь. Был храм у Мивара, монастырь должен при храме быть, это мы к этому пришли, к этой мысли. Вот. А как его назвать, оно просто родилось или появилось само, раз Олаф. Да, сейчас и не найдем, наверное. Да. Не найдем вот эту точку. Отсчета, да. Во-вторых, Олаф не скандинавский святой. Олаф общецерковный святой, он был провозглашен святым еще в единой неразделенной церкви. Это произошло до разделения церквей на западную и восточную. Поэтому Олаф это общий святой для всех. Да? И после него уже святые канонизировались отдельно, западной церковью и восточной. А он один для всех, это во-первых. Во-вторых, тогда, когда Олаф жил и когда произошла его канонизация, просто была другая география. Да? Это мы сейчас говорим, вот это он норвежский святой, а мы тут в России и так далее. А тогда вообще было другое совершенно деление страновое и народов. Да?
Тогда там были викинги, тут были варяги, там здесь были, ну, славяне уже были, это славянские народы были. Ярослав. Да, русских, конечно, никаких не было и в помине, да, но были славяне, южные славяне, готы и прочее, прочее, поэтому для того мира это совершенно не стоял вопрос. Его никто не считал норвежцем, потому что тогда еще норвежцев-то не было, были конунги там и так далее. Поэтому, да, и это общий святой для неразделенной церкви, и для нас очень символично, что вот именно этот его статус, что это был последний святой неразделенной церкви, потому что, ну, наверное, в душе у каждого христианина живет мечта о воссоединении всей христианской церкви, о взаимном общении, о том, что называют словом признание, да, чтобы преодолевалось вот это разделение христиан на церкви, деноминации, конфессии, ведь оно не должно носить в себе оценок нашей участи в вечности. Мы можем оценивать друг друга с позиций эстетики, да, вот, уровня литургики, песнопений, может, каких-то отдельных позиций вероучения или еще чего-то. Ничто не мешает нам давать оценки. Но когда одни христиане говорят о других, что эти не спасутся, они пойдут в ад, потому что они там ничего неправильно делают у себя в церкви, вот это разделение, оно недопустимо, и, конечно, оно должно преодолеваться, потому что все-таки мы все верим в одного и того же Бога, в одного и того же Христа. У нас у всех одна и та же Библия. Да, вот хотя бы этот сегмент. А в России вообще у всех не просто Библия, а Библия на русском языке в синодальном переводе Русской Православной Церкви. Да, и люди, которые по этой Библии исповедуют, проповедуют, да, вот все там делятся между собой. Мы более правильные, вы там менее правильные. Это, конечно, ну, полная ерунда, и дай Бог, чтобы когда-то вот эти разделения преодолевались. И для этого фигура Олафа, она как раз глубоко символична. Как вы предполагаете реакцию как раз других конфессий на вот это местное почитание святого Олафа? Это для них близко, не близко, понятно, непонятно? Вы бросите вызов какой-то для там, православного католического сообщества или там, протестантского в меньшей степени? Или спокойно они к этому отнесутся? Ну, на самом деле уже мы знаем реакцию и отношение к этому. Мы не сталкивались еще ни разу, чтобы нас критиковали и считали, что мы занимаемся какой-то ерундой. Вот. Я неоднократно уже на протяжении долгого времени слышал слова восхищения, радости какой-то вот необычного, но желанного, что вот это должно произойти. Вот, все воспринимали это как какое-то вот особое откровение от Бога, оно какое-то новое. Вот. А некоторые, например, православная реакция, что вот Олаф возвращается, да. И это здорово, что у нас в церкви, вот в Карельской церкви, будет какое-то такое сакраментальное, какое-то такое таинство. Кстати, об этом еще чаяли православные в конце 90-х. Вот они есть лекции или, как сказать, ну, работы такие, да, и там, значит, написано одним из журналистов или православных, да, который написал, что мы желали бы увидеть в Карельской церкви таинство, сакраментальность, какую-то вот мистичность, которая нас приблизила бы друг к другу еще больше. Да, поэтому какой-то критики мы вряд ли ожидаем, потому что это, если эта критика прозвучит, она будет очень странной. Во-первых, мы сделали перевод акафиста святого Олафа пока с церковнославянского на русский, сделаем и с норвежского. Придет время, у нас есть переводчик, который этим занимается. Этот перевод для экспертизы мы отправили в Русскую Православную Церковь и в Римо-католическую Церковь. И там мы получили прекрасные отзывы.
и замечательные такие восхитительные письма о том, что вы молодцы, во-первых, прекрасный перевод, и здорово очень, что почитание этого святого будет осуществляться в Карельской лютеранской церкви. Поэтому для церквей, где почитаются святые, с их позиции критика этого решения выглядела бы просто абсурдной. Если в церкви почитаются святые, говорить о том, что другие, делая то же самое, поступают неправильно, это как-то... а что касается церквей, где это почтение к святым отсутствует, то надо смотреть, кто критикует. Да? Если, например, люди, которые служат в церкви святой Екатерины, критикуют нас за то, что у нас будет церковь святого Олафа, давайте тогда сядем и поговорим. Да, почему святая Екатерина может быть в лютеранской церкви, и почему может быть лютеранская церковь святой Екатерины, да, а почему не может быть церковь святого Олафа, да, в чем принципиальное различие. Олаф, кстати, к лютеранству намного ближе, чем Екатерина, и так далее, и так далее. Да. Поэтому посмотрим, если будет такая критика, мы готовы объяснить свою позицию, изложить ее подробно, я думаю, ничего. Здесь может быть еще такой вопрос возникнуть, почему вдруг мы решили молиться, или молитвенное почитание святому Олафу, и как мы к этому относимся? Мы совершенно опять же, не открываем чего-то нового. Да, в лютеранской церкви, я напомню, таким потенциальным критикам, да, что, например, на каждом богослужении лютеранская церковь молится о властях, и о тех, и прочих, и 10-х, и 25-х, и так далее. Там вообще в молитвенном вместе очень много обращений не к Богу, да, а к Богу о многих вещах. Да, там есть обращение к небесным силам, да, и никто не видит в этом никакой проблемы. Да, поэтому ничего страшного в этом совершенно нет. Тем более мы не просим у святого Олафа избавить нас от зубной боли или излечить грыжу в позвоночнике. Да, мы всего лишь в ходе богослужения даем свою оценку ему духовному пути и говорим, что святой Олаф, твой путь святости – это пример для нас, ныне живущих христиан. И благодарим Бога за то, что такой святой есть в истории нашей церкви. И потом, наверное, молитвенное почитание заключается в том, что мы благодарим Бога за жизнь Олафа, за его перемены, за то, что он делал. Да, за то, что Бог дал нам такой пример. Да, и то, что мы однажды будем вместе с Олафом славить Бога. Так это относится и ко всем святым. Если такие обращения, то это совершенно правильное молитвенное почитание. С нашей точки зрения мы не беремся оценивать молитвенное почитание в других церквях. Там есть свои богословы, и они устанавливают правила, это их дело, и не наше дело туда влазить и давать какие-то оценки. Мы говорим, никто из нас не собирается говорить нашим прихожанам, что вы, пожалуйста, молитесь святому Олафу, он помогает при лечении домашнего скота от заболеваний. Нет, конечно. Да. Если где-то так делают, то это дело других церквей. Если вы вдруг и это надо спрашивать у них. Да. То, пожалуйста, обратитесь к Олафу. Да, совершенно верно. То это надо спрашивать у тех, кто так делает. Мы так не делаем, мы не знаем, почему делают другие. Это не наше дело. Но я напомню, вспомнил один из разговоров у меня был с моими студентами из протестантских церквей. Я читаю курс «Таинство церкви», «Литургика» и курс церковно-государственных отношений. В разных семинариях, где-то выступаю на конференциях, на каких-то занятиях. И разговор со студентами-протестантами в курсе «Литургика» всегда начинается с их слов: «А вот вы знаете, вот эта церковь, они называют, она неправильная, потому что там иконы». И люди иконы целуют. Поэтому это неправильная церковь. Наличие икон вообще не говорит о правильности, неправильности. Да, они могут быть, не быть. Ведь проблема не в иконе, а в том, как вы к ней относитесь. Да? Если сам факт наличия икон, это совершенно не несет на себе никакого искажения христианства. Сам факт молитвы перед иконой, опять же, не несет никакого искажения христианства. Вопрос в том, вы наделяете саму эту икону, этот предмет физический, какими-то сакраментальными свойствами или нет. Если вы считаете, что это именно картинка, это вас исцеляет от каких-то болезней, то с нашей точки зрения это неправильно,
Потому что мы считаем, что Святой Дух не имеет свойств аккумуляции. То есть его нельзя налить в баночку, да, и там сделать густой такой Святой Дух, или там его как-то вот твердый такой Святой Дух. Мы считаем, что он разлит в равной степени везде. И он дышит везде, где хочет. Да? Никто ему не может указывать. Вот. Если икона помогает вам сосредоточиться, настроить вас на молитвенный лад, отсечь лишние ненужные мысли, возвести вашу мысль, ваше духовное обращение к Богу, то прекрасно, нет ничего в этом не полезного. Есть объемные иконы, да, там, пластические всякие группы, статуи, барельефы, да что угодно. Да. Если, глядя на эту, вот, допустим, статую страдающего Христа, вы чисто и вот просто горячо молитесь Богу, да и прекрасно, пусть она стоит. Если вы будете считать, что именно эта статуя решает вопросы вашей духовной жизни, то с нашей точки зрения это неправильно. И никто нигде, ни в одной церкви не учит людей целовать иконы. Это заблуждение. Это я вам говорю как выпускник Московской православной духовной академии. Ни один преподаватель не призывает никого целовать иконы. Именно вот такое отношение, о котором я вам говорю, преподается студентам и будущим священникам. Ну, есть определенные традиции. Они устоявшиеся, люди следуют этим традициям. Ну, что тут поделаешь? Но никто этому не учит. Никто не говорит, что вот иконы надо... Вот сейчас коронавирус, никто иконы в церкви не целует. И прекрасно, никто не стал молиться хуже. И святые там не стали как-то ненужными, да. Да, ну вот нельзя целовать иконы. Ну и что, и замечательно, все живут дальше. Я только вот одно не могу понять. Я видел недавно, губернатор какой-то области, выпало из памяти, да, вот он целовал икону, не снимая медицинской маски. Вот это у меня вызывает вопросы. Как бы зачем икону целовать в маске? Ну, надо уж или как бы целовать, или нет, да. А тут через маску-то как ее целовать? Это вот что, зачем? Вот такое почитание, конечно, вызывает вопросы. Что или уж, как говорится, вы определитесь, да, или это икона, или что. Вот. А так, ну вот... Таким образом. Ну, у вас тоже будет икона Святого Олафа? Обязательно. Да. Причем будет их несколько, и будет роспись. Лютеранские храмы в лютеранских странах, очень многие, имеют богатую роспись, очень красивую. Вот мы специально ездили в поездку по скандинавским странам, по лютеранским, по Финляндии, Швеции, Норвегии. Прежде чем вот это все сделать у нас, мы поехали туда, мы встретились, побывали во многих приходах, в Стокгольме, в Осло. Центральных таких, да. Да, все посмотрели, мы встретились, поговорили. Мы, вот, владыка Александр привез вот такую стопку альбомов об этих церквях с картинами, с живописными скульптурами и так далее. Почти о каждой церкви, да, это был такой очень тяжелый чемодан. Мы все это привезли, и мы не изобретаем ничего нового, это не какой-то там из головы взялось там у какого-то человека, да, здесь в Карелии, и вот. Да нет, пожалуйста, если вы хотите как бы убедиться в том, что мы правы, просто вот сядьте на паром, доедьте до Стокгольма и зайдите в любую из церквей, вы там увидите все это, доедьте до Стокгольма и зайдите, ну, в любую из лютеранских церквей, вы все это там найдете. Иконы прекрасные, причем вот там иконы в виде гобеленов вышиты. Вот это название церкви я забыл, где тут огромный гобелен «Тайная вечеря», 12 апостолов. Вот он ручной работы, этот гобелен, и все апостолы там, ну, церковь строилась в 18 веке, они выглядят как такие типичные люди 18 века. Да. Такие бравые мужчины с пышными усами, гладко выбритые в камзолах. Это «Тайная вечеря» ни у кого не вызывает сомнений. И Христос также выглядит, вот как гренадер шведской армии. Да? Это никому же не придет говорить в голову, да, что ну нет, это неправильно, понимаешь, «Тайная вечеря». Ну, вообще, да Винчи нарисовал вот эту «Тайную вечерю». Ну, она тоже исторически не аутентична. Ну, не та одежда и многое еще не то. А у вас Святой Олаф будет современная одежда? Может быть, когда-то и будет. Вот это самый серьезный вопрос. Очень спасибо. Это самый серьезный вопрос о том, как вот эти эстетико-культурную часть религиозной жизни
сделать адекватной времени. Ведь вот смотрите, мы приезжаем в церкви разных эпох. Да? Церковь XIII века, вот замечательную эту домонгольскую Покрова на Нерли, например, да? Это там вообще XI век или XII, я не помню точно. Да? И там иконы написаны в свое время, в своем стиле. Потом приходим в другие церкви, 16, 17, 18, 19. И они сильно все отличаются друг от друга. Да? И как-то мы понимаем, что роспись храмов в XIX веке, она сильно отличается от росписи храмов до монгольского периода. Потому что в XIX веке она была более современная там, и так далее, во многих вещах. Ни у кого это не вызывает протеста. Да? Поэтому самый серьезный вопрос, а может ли быть изображение святого Олафа, например, в байкерской косухе? Да, понятно, что он ее не носил. Ну, и как бы Христос и Дева Мария не носили многое из того, в чем они написаны на иконах в разных церквях. Да, и ничего, да, и Возрождение дало нам образы библейских персонажей совершенно не аутентичных своему времени по одежде. Понятно же, что вот на Тайной вечере не сидели апостолы за столом. В принципе, не было таких столов, и они, конечно, лежали. Мне очень понравилась статуя, сделанная из металла у храма Святого Олафа в Осло. Да. Мне очень понравился это. Да. Поэтому это одна из главных проблем. Потому что как только... ведь главные баталии идут сейчас. Всевозможные религиозные общества подают в суд, да, за современное изображение Христа. Да, где там он нарисован, например, с бутылкой Кока-Колы. Да, это вызывает обращение в суд. Да, Христос не пил Кока-Колу из пластиковой бутылки. Он не сидел на троне, в короне, со скипетром и державой тоже. Этого не было. Почему это не возмущает, когда Христос со всеми атрибутами царской власти, принятые в XVI-XVII веке, изображается на иконах вот в этом императорском великолепии римского царя, кесаря. Да? И как бы считается, что нормально, да, конечно, он не носил, да, конечно, он на таком троне не сидел, это же образ, да. Но если мы Христа вдруг нарисуем в джинсах и в футболке, в современной, то сразу получим иск от кучи озабоченных людей, что мы вот тут ересь какую-то сделали. Почему? С какой стати? Почему люди в XVI веке могли рисовать Христа аутентично их времени? И ни у кого это не вызывало никаких проблем. А почему в 21 веке его нельзя нарисовать современным? Почему обязательно будет судебный иск? Современное христианство настолько испугано наступающим миром, что оно прячется в прошлое, как в скорлупу. Вот мы туда залезем, в это прошлое, вот сделаем все, как в XIX веке. Платочки, глаза в пол, бородатый священник, пост, молитва, телевизор изобретение сатаны, на мотоцикле ездить нельзя, там дьявол тарахтит, в трубе, бесов тешишь там. И как-то вот так проживем. Это такие, полуамиши, да, которые тоже бежали от современного мира. Но от современного мира нельзя убежать, и от будущего нельзя скрыться, потому что линейность времени в нашей земной жизни невозможно обратить вспять. Ее можно на какое-то время, так, образно скажем, загнуть как-то вот так, в бок или даже, но она все равно выпрямится и пойдет обратно. Поэтому, да, современная церковь, одну из главных проблем, которую переживает, это именно свою несовременность, простите за тавтологию. Потому что, развиваясь вместе с обществом, церковь не просто шла в ногу со временем, она часто шла впереди своего времени и тащила за собой общество. А сейчас церковь часто пытается утащить общество назад, в прошлое. И, конечно, она теряет. Ни один нормальный человек в здравом уме и трезвой памяти не захочет идти в прошлое. Потому что все люди идут в будущее, но они устроены так. Поэтому вот эта попытка
из-за того, что наше современное, а тем более будущее, оно во много раз усложнилось по сравнению даже с тем, что было 30 лет назад, да, оно рождает у многих людей глубокий страх. Потому что, да, когда я родился, там был молодым юношей, ребенком, молодым человеком, это было довольно простое время с довольно простым будущим. Там как бы мужчины были мужчинами, женщины женщинами, завод, семья, работа, партия, правительство, война, все, значит, мы всегда правы. Это был довольно простой мир. И с той стороны границы, там в Соединенных Штатах или в Германии, тоже был такой же совершенно простой мир, там как-то легко людям жилось. Но человек развивается, и человечество прошло такие периоды, когда человеческое знание удваивалось раз в 5000 лет, потом раз в 1000 лет, потом стало удваиваться раз в 500 лет, потом раз в 100 лет, а сейчас оно удваивается каждые 5 лет. То есть сегодня выпускник вуза, получивший диплом, должен поступать снова на первый курс. Потому что за 5 лет, пока он доучивался, знания, которые он получил вначале, уже устарели. Да? И это очень сложный мир и очень сложное будущее. Но жизнь – это такая штука, в которой ты либо участвуешь в конкуренции, и у тебя есть шанс проиграть и выиграть. И иногда шансов проиграть намного больше, чем выиграть. Иногда шанс выиграть только 1 из 100. Но это конкуренция. Если ты в ней участвуешь, то хотя бы этот один шанс из 100 у тебя есть. А если ты не участвуешь, то ты проиграл все и навсегда. Потому что если ты не участвуешь в конкуренции, у тебя нет никаких шансов выиграть, нет никаких шансов победить. Поэтому часто церковь, я, конечно, не вся целиком христианская, я говорю об отдельных церковных организациях, они, к сожалению, эти церковные организации выбирают вот это, отказ от участия в конкуренции, считая, что если они не будут бороться и пытаться соответствовать своему времени, в которое они живут, то это откроет для них какое-то вот пространство существования. На самом деле нет. Церковь, которая идет в прошлое и призывает туда же людей, она проигрывает все и навсегда и сходит с исторической арены. А не получится ли у нас, что мы со святым Олафом как бы возвращаемся назад? Вот это серьезный вопрос. Как бы людям говорят, ребята, давайте тоже обратно. Да. Это вопрос очень серьезный, и тут очень важно понимать следующее, что ни я, ни епископ Александр, ни наши верующие, ни наше сообщество, мы не считаем себя какими-то абсолютно правильными людьми, у которых есть ответы на все вопросы. И мы часто далеко не уверены в абсолютном и гарантированном успехе того, что мы делаем. Но каждый раз, подходя к тому или иному действию, мы думаем, что да, у нас есть риск проиграть, и есть риск, что ничего не получится. Будем это делать или нет? Если принимаем решение будем, то делаем, несмотря на риск и угрозу полного провала. Как-то оно получается. Да, совершенно верно. Как знать, может быть, именно Карельской церкви и суждено дать миру вот этот современный образ святого Олафа, который привлекет к нему современных, живущих, в том числе в России, людей. Привлечет к Богу, к Христу. Конечно. Вопрос. А возможно ли современное провозглашение святого кого-то, святым кого-то в лютеранской церкви? Сегодня? Допустим, на данный момент. И второй вопрос вдогонку. А какой самый последний святой, который был причислен к лику святых по годам? В каком году это было? Вы имеете в виду лютеранскую церковь? Да. С момента, собственно, принятия лютеранства никого не провозглашали, насколько я помню. Лютеране приняли тех святых, которые были только. Да, я не являюсь таким большим специалистом по истории лютеранской церкви. Просто таких примеров я не знаю. Может быть, они есть, но я их не знаю. Да? Это первое. Второе. Церковь, даже если мы посмотрим историю последнего тысячелетия, а уж тем более, если за 2000 лет посмотрим, самое ошибочное – это думать, что она была всегда такой, вот как она есть, да, и никогда не была другой. Она за 2000 лет менялась очень круто. И 500 лет – это еще не самый большой отрывок. И я не знаю, что мешает лютеранской церкви, например, провозгласить факт личной святости
Дитриха Бонхофера. Какие к этому есть такие причины? Мне кажется, Смерть есть, посвящение жизни есть. да. Служение. Глубокая вера есть. Вот все есть для того, чтобы он был признан святым. Согласен. Но вот что-то почему-то не происходит. Почему? Сегодня это распространенное явление, культ личности, и многие христиане, вот я говорю про протестантских христиан, деноминации харизматические, для них пастора являются культом личности, и они безоговорочно исполняют то, что им говорят, чему их учат, и зачастую бывает, что эти личности, они падают. Они делают их святыми, последователи, следуют за ними, и их слова важнее и главнее всего, кто бы что ни говорил, но потом в итоге эти святые, так сказать, в их глазах, Да. они просто падают, и вместе с ним падают целые деноминации, целые Огромные церкви, да? И мы свидетели вот таких примеров. Но то, что делает церковь в истории, она канонизирует тех людей, на которых можно, так сказать, брать пример, так сказать, их жизни и так далее, и так далее. Кто-то уповает и обращается за помощью, как это обращается, например, прихожанин к пастору приходит, к духовнику своему. Вот. Они уже не падают. Они уже не являются источником, так сказать, вот этого соблазна, да. Они уже испытаны, они уже и церковь уверена в том, что Бог этих людей вот именно прославит. Относительно России я могу сказать, что мне кажется, что здесь очень сильно все связано, водораздел проходит, потому что те фигуры, о которых мы говорим, это все люди активной гражданской общественной позиции. У нас даже с канонизацией мучеников советского периода была там куча проблем и так далее. И до сих пор там в Русской Православной Церкви людей канонизировали, а потом часть из них выкинули из этих списков. Это долгий процесс, на самом деле. Да, должен быть. А я думаю, что для современной церкви, вот в таких государствах, как Россия, большая проблема именно активная гражданская позиция тех людей, кто действительно может претендовать на статус святого. Это не только Дитрих Бонхофер, а давайте возьмем Мартина Лютера Кинга, человека, который изменил огромную страну, Америку, который, в общем-то, всю свою жизнь, мало того, что оставался баптистским пастором, руководствовался религиозными исключительно лозунгами. В марше на Вашингтон участвовало больше 10 тысяч священников, действующих церквей тогда на тот момент. Там были сотни тысяч верующих, кто поддерживал. То есть это было религиозное движение за преодоление вот этого расовой дискриминации. Религиозное движение, которое опиралось на Евангелие, о том, что нет у нас ни иудея, ни эллина, что мы не можем оказывать предпочтение людям какого-то цвета кожи, национальности, что мы перед Богом равны. Именно это доказывал Мартин Лютер Кинг. Ту аксиому, которая вложена в Евангелие. Да? И тоже получил и мученическую смерть, и все. Да? Конечно, это пример святости. Ну, если мы заведем речь о Мартине Лютере Кинге в России, то это вызывает такое напряжение. Я даже когда читаю лекции в некоторых собраниях или на мероприятиях о Дитрихе Бонхофере, о Мартине Лютере Кинге, я вижу, как люди очень сильно напрягаются. Потому что, да, они считают, что это как-то может быть опасно. А вот и у меня еще есть большая лекция о Ежи Попелушка. Да, там вообще происходит просто катастрофа, когда я начинаю про него рассказывать, чем это было. Вот в чем боязнь. Ведь те святые, о которых мы говорим, о святом Олафе, это люди, которые шли наперекор общественному мнению, наперекор устоявшейся системе. Это люди, которые ломали мир, делали его другим и поднимали его на следующую ступень развития. И себя, конечно, да. В первую очередь. Абсолютно, да.
И вот эта угроза, да, того, что вот этот пример святости, он может кого-то, понимаете, вдохновить, тут мало ли, на бунт или еще чего-то, уж лучше бы не надо. А из жизнеописания святого Олафа, ну, я думаю, там много всяких интересных событий. Для вас какое самое, ну, два, может быть, ответа, если разные будут ответы. Какое событие для вас самое важное, такое как пример для подражания современных христиан? Что из его жизни современные христиане могут почерпнуть, чтобы поступать так же, как он? Олаф знал о том, что Бог его призвал на царство, и что Бог призвал его принести Евангелие своему народу. Он делал все возможное, но потом он столкнулся с сопротивлением и вынужден был бежать из Норвегии. Вот. Ну, как человек, да, может быть, со своими страхами и сомнениями, он сбежал и был в это время в России, ну, в смысле в России, в Великом Новгороде. И после раздумий, молитв и так далее, у него было желание уехать в монастырь в Иерусалим и закончить свою жизнь в монастыре, будучи христианином, да, то есть никто ему это не запрещал. Но он получил откровение от Бога, что ему нужно вернуться в Норвегию и остаться королем. Вот. Навеки. Вот. Я думаю, что вот в этих словах уже было предупреждение, что ты можешь погибнуть, но останешься королем. Вот, он так и сделал. Он посвятил свою жизнь Богу, послушанию и опять же доказал то, что для него народ, которому он служил, был королем своего народа, был важнее, чем его собственная жизнь. Он вернулся к своему народу. Вот, и остался королем навеки. Да, это очень важный пример. Я в истории видел много версий гибели Олафа, да, и историки там спорят, как он на самом деле умер. Но все-таки та версия, которая мне наиболее близка, это то, что он умер на поле боя с оружием в руках, защищая свои идеи, убеждения, ценности. И это очень важно. В последнее время под влиянием секулярного общества многие пытаются превратить христианство в такой тепленький жидкий кисель, в котором, нельзя говорить свою точку зрения, потому что это кого-то обидит, в котором нельзя отстаивать свои убеждения, потому что у других людей другие, и как-то их это может оскорбить, в которых нельзя противостоять силе, потому что надо смиряться, в которых нельзя брать в руки оружие, защищая кого-то, потому что это, дескать, противно Богу там, и так далее. Как это? Вы же христианин, как это вы можете там спорить или участвовать в каком-то восстании, да, это же противно Богу. Вот, и сразу начинается, вот 13 глава послания к римлянам, вот она что говорит. Да нет, она, во-первых, говорит совершенно о другом, и желательно бы, чтобы кто-то, наконец, этим кликушам объяснил, что там написано в оригинале, но это Бог с ним. Но это пример того, что святой – это не такой, знаете, мечтательный образ такого субтильного, как бы, так сказать, метросексуала прошлого, да, который такой вот весь напомаженный, с книжечкой сидит под яблоней и под пенье птиц, он, значит, там в слезах просит у Бога сладчайшей любви в свое сердце. Нифига подобного. Святой – это вот настоящий Олаф, который с мечом в руках добывал ту истину, которой был призван. И это, конечно, очень важный пример для современного общества и для современных христиан. Христиане должны быть сильными. Я говорю о мужчинах, конечно, христианах, это тоже важно понимать. Христиане должны быть сильными, и они должны бороться за себя и за свою церковь. Иначе их не будет. Это надо понимать. Всего вам доброго. Обязательно приезжайте к нам. Уже скоро вы увидите не просто изображение святого Олафа, а целое собрание мест исторических, фактов, подобранных в соответствии с теми местами, где проходил Олаф, где проходила его жизнь, где вы можете помолиться, прикоснуться к этому великому христианскому опыту христианской церкви и, я думаю, много полезного извлечь для себя. Добро пожаловать в Карелию. Благослови вас Господь. Аминь.